Всем привет! Сегодня у нас работки BMW i3 и мы будем перепаковывать батарею. Так, Олег Николаевич, пару слов. Что э произошло? Да ничего не произошло. Машина 2014 -го года. Батарея уже несколько износилась, у нее осталось 70% ее емкости изначальной. Но с учетом того, что она 22 кВт а изначально, то и там вот доступно 18,7 примерно у новой машины, то осталось совсем мало. Ну, не хватает человека для езды. Поэтому были приобретены модули от машины 2020 -го года на 42 киловатта, а вот вместе с контроллером и всем необходимым, чтобы переделать эту машину, будет 42 киловаттная машина. То есть сейчас будет батарея, была 22, станет 42. Да. Модули у нас здесь. но ну, это еще это не все, конечно, часть. Батарея демонтирована и разобрана. Да. Ну вернее крышка снята. Какие наши дальше действия? Мы ну, меняем модули. Ну, модули мы уже поменяли. Так, да, продолжаем. К не замкнет, не? Нет. Вас не уйдет? Наверняка нет. нет. Все. У нас не это же он тяжелый. Да. Так. Вот так. Сейчас мы Переставим блок это, управления. А это старый? Да, это старый. Давай, нет. Это, это новый. Нет, это, тоже старый. А, это тоже старый. А новый модуль на полете ага. лежит. Так. Отдельно тут у нас вот они сложены. Новые модули для нашей батареи. Так, новый модуль, поехали, поднимаем, монтируем, да? Да, Это почти как завод, парни. Ага, электротельфер почти. Пальцы заряжем, все. накрываем крышечкой. Модули новые уже у нас внутри. Супер Long Range e 3 будет у нас. Автомобиль стоит на зарядке. Вот у нас уже 343 километра. Результат работы четкий. Так что теперь наша бэшка очень далеко сможет уехать. Любые вопросы по электричкам, перепаковка батареи, диагностика гибридные системы восстановления все делаем без проблем вы же charger так что если нужна помощь звоните пишите как удобно ответим на все вопросы примем обработку и починим спасибо за внимание подписывайтесь комментируйте ставьте лайки и до встречи